Вы удивили меня, не скрою. Я ведь с вами разговариваю. Нет, это ни на что не похоже. Вы не хотите меня слушать? Мне вас слушать. А с какой радости, хотела я знать? Только что силой вы ворвались в мой дом, вся мокрая, перепачкали мне тут мои полы, мои диваны, а мне вас слушать. Ничего себе вечерок выдался. Собственная собака мне ставит мат. Ваши брызги намочили мне рубаху. Я не слушаю, но можете говорить. Вы ко всем женщинам относитесь так плохо. Плохо? Это, по-вашему, плохо? А как иначе это можно назвать? Гостеприимством, любезностью? Отодвиньтесь немного. От камина, а не к нему. Это почему же? Вы очень дымите. Что? У вас костюм дымит, а я не выношу запаха гари.